Григорий, город Пуштин. В ринг приглашается 9-я пара. В красном приглашается Микель, синий Затонов. Представляем боксера. В ринге вторая полуфинальная пара весовой категории до 57 кг. В красном углу Леонард Микель. КШС синий. Валерий Затонов. Комета. Юрий Анатольевич. Красного ринга боксер второго юношеского разряда Леонард Микель. Комплексная школа высшего спортивного мастерства. Леонард 2005 года рождения, провел 50 боев, 43 одержал победу. Является победителем открытого пенисного КШС и финалистом турнира памяти мастера спорта заслуженного тренера России Игоря Лебедева, а также финалистом всероссийского турнира «Невские звезды», тренер мастер спорта СССР, заслуженный мастер спорта СССР Владислав Антонов.
боковые судьи, запомните, пожалуйста, записку. Приготовиться к выходу на ринг 10-й паре Кирилл Михеев. Внимание! Рефери 10-й пары Глеб Самарский. Боковые. Илья Борисов, первый стол. Василий Егоров, второй. Сергей Магутов, третий. Шакаль Шелица, четвертый. Сергей Плисов, пятый. Победу по очкам одержал и выходит в финал весовой категории 57 килограммов боксер из синего угла Валерий Затонов, Ольга Клуб Победа.